Ну вот, и мне посылка пришла, давно долгожданная. А то я первую посылку мне дали, она оказалась не моя. Пришлось назад носить. Свою забирать. Вроде бы по ощущению не битая, не мятая. Ну, посмотрим, сейчас раскроем и видим. Сейчас увидим, что тут у нас. Что за посылка? Какой красавец. Кулер для процессора, ребята. Шел больше месяца. Отправил самый первый из всех посылок. Самый первый был он. А предпоследний пришел. Да. Ну, еще одна посылка есть, но она не к теме. Вот тут немножко вмятина. Ребята, смотрите. Видите? Ну, посмотрим, сейчас откроем, что тут. Вмятина. Тут вроде бы вот уголок. Ну, это уголок не страшен, наверное. Но тут только одна вмятина. Вот она видно. Ну, давайте будем раскрывать. Посмотрим, мятая, не мятая, хорошая, нехорошая. Так-то упаковано. Ничего. Так. Тоже в сторонку. Это что у нас? Это мальчик. Смотреть, как все ставить. Извините, на телефон снимаю, неудобно одной рукой все делать. Не часто видео снимаю. Это на китайском. Тут все китайское. Как установка. Но это с одной стороны хорошо. Посмотрим, как да что. Так, а это что у нас? Не душный. А вот сам аппаратик. Сейчас вытащим, посмотрим, что тут. Так. Вот такой вот агрегат. Так упакован хорошо. Сейчас глянем, рассмотрим. А знаете, не вижу я пока. Сейчас пока не вижу. Не вижу мятины. Нету, ребята, мятины. Исключительно пришел. Нигде не мятина. Нету. Красота. Просто прелесть. Просто прелесть. Нигде даже, ни краешек никакой. Все целое. Все целое. Исключительно. Просто это первая пришла, которая только вечно куля приходит. Края вот эти мятые. А тут вообще прелесть.
Трубки не мятые. Целые трубки. Вроде бы ровно, ребята. Без ямок. По ощущению ровная. А вот как на просвет вроде бы нету. Все четко лежит. Ладно, посмотрим, что там у нас дальше есть. Что там нам прислали еще? Добавок там что-то он еще есть. Сейчас посмотрим. Вытащим. Так, а где винтики, шпунтики? А, вот они где. Винтики, шпунтики. Вот они где спрятались. Эти беленькие даже незаметные. Вставочки туда. Вообще прозрачные какие-то. Странно. Ну ничего. Как, ладно, чтобы держались. Так. 4-пиновые. Нет, 3. 3. Ну, вот где-то так вот, ребята. Ну все, спасибо. Простите, если что не так. Извиняйтесь.